Всем привет! На сегодня запланирован небольшой ремонт заднего колеса Соляриса. Ситуация такая, что когда нажимаешь на тормоз, слышны посторонние звуки. Особенно сильно это после долгой стоянки автомобиля. Утром, когда забираешь с гаража. В моей комплектации задние тормоза тоже дисковые, так что вероятнее всего что-то с суппортом, либо с направляющими. Но возможно что-то и посерьезней. Сейчас переоденусь, посмотрим. Машину подомкратили, поставили упор, не забываем про безопасность. Вероятнее всего тормоза подклинивает, не знаю, будет слышно или нет на камеру. Вот колесо вращаю, звук такой, что-то трется. И вращается с усилием. Сейчас пошатаю колесо на люфт. Ну, похоже на тормоза. Люфта нет, все нормально, снимаем колесо. Ну вот колесо снял, вот в одном положении, как бы не диск повело. Тут нормально, тут начинает цеплять. Ну и тут видите, на диске такой налет ржавый, как будто колодка наружнее вообще не трет его. Сейчас снимем суппорт, посмотрим. Чтобы снять, тут болт и тут болт. Откручиваем и отводим его в сторону. Так, сейчас от грязи очистим. Берем ключик на 14. Сняли наш суппорт, пластины направляющие грязные все, и колодки, видите, вот это внутреннее, вот это наружнее, внутреннее, вообще вся ржавая, как будто и не работает. Сейчас посмотрим, что с цилиндром. Наружная колодка вот немножко ржавая с угла, а здесь вроде бы как рабочая поверхность. А внутренняя вообще вся заржавела. Диск внутри тоже весь ржавый. Колодка внутренняя вообще не работала. По всей плоскости ржавчина прям. Что тут у нас с цилиндром? Так, сейчас почищу, посмотрим поближе. Цилиндр немножко я почистил. Сейчас мы попробуем его вдавить и посмотрим, работает он или нет, вообще ходит. Для того, чтобы цилиндр суппорта утопить, на него надо давить и его крутить.
Есть у меня вот такая приспособа из колодки, из старой сделана. Но здесь она не проканает. Сейчас попробуем круглогубцами давить и крутить. Ну, цилиндр я утопил. Сейчас пойду понажимаю на педаль, посмотрю, ход его обратно есть. Немного вышел, цилиндр вроде ходит. Сейчас смажем направляющие суппортов и будем собирать. Направляющие, кстати, не закисли, не знаю, в чем дело. Все ходит, все крутится. Сейчас все равно вытащу, смазку поменяю и все вытру. Почему перестала колодка задняя работать, вообще непонятно. Старой смазки все протер, все почистил. Вот направляющие, вот резиночки. Колодки тоже почистил с прокладками. Вот такая смазка есть. Ну, знаю, что говно, но другой нету. Здесь посадочные места тоже почистил. Сейчас буду собирать. Все собрал, все крутится. И что вроде так сильно не скребет, но время покажет. Шпильки тоже немного помазал. Ставим колесо и на тест-драйв. Вот такой вот фигней я занимался в свой выходной. На своих автомобилях никогда так не делайте. Обслуживайте тормоза только у квалифицированных мастеров. Всем, кто смотрел, спасибо. Кому видео понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока.